Лимон – удивительный фрукт, чьи свойства могут быть неоценимыми для укрепления иммунитета и борьбы с простудой. Благодаря своему богатству витамином С, лимон становится невероятно полезным для поддержания здоровья. Витамин С, содержащийся в лимонах, является мощным антиоксидантом, способствующим укреплению иммунной системы. Его регулярное употребление может помочь защитить организм от вирусов и бактерий, а также сократить продолжительность простуды. Не только витамин С делает лимоны ценными для здоровья. Антимикробные и антисептические свойства кислоты в лимонах помогают в борьбе с бактериями в горле и ротовой полости, а флавоноиды обладают антизапалительными свойствами, смягчая симптомы простуды. Важным аспектом является также увлажнение слизистых оболочек с помощью сока лимона, разбавленного водой, особенно в условиях сухого климата.